Доброе утро. Кто скажет, много ли наших алмазов задерживались в наших ладонях? Не ошибусь, если скажу, что мало, почти ничего. Очень мало для того, чтобы народы, населяющие нашу богатейшую землю, жили достойно. Очень мало для того, чтобы монстр добывающей промышленности использовал бы новейшую технологию и не губил бы нашу ранимую, нашу нежнейшую природу. Но вполне достаточно, по всей вероятности, для того, чтобы и впредь оставаться лишь сырьевым придатком. Мне кажется, что этому пришел конец. Нет, конечно же, мы не будем в одночасье богатыми и счастливыми. Мы не нашли еще панацеи, чтобы оградить себя от всех бед и несчастий, которые ждут нас впереди по пути к достойной человека жизни. Конечно же, нет. Но то, что произошло 23 ноября, в прошедший понедельник в Сунтарах, смело можно назвать революцией. Социальной и нравственной революцией прежде всего. И панорама с радостью поздравляет всех живущих на нашей земле: якутов, эвенов, эвенков, юкагиров, русских, татаров, украинцев, белорусов, неважно кого. Всех, кто считает эту землю своим домом, с праздником. С рождением первого якутского бриллианта. Сунтары, 23 ноября, жгучий мороз. Мы спешили и опаздывали на презентацию Сунтарского гранильного завода. Сунтарская земля. Именно здесь были найдены первые якутские алмазы. И именно здесь было суждено родиться первому якутскому бриллианту. Нет, не сразу алмаз начинает сверкать, как звезда. Путь к бриллианту достаточно сложен. Ювелирный алмаз – это только сырье, требующее распиловки, обдирки, огранки, а главное – талантливых рук. И только тогда он сверкает, как звезда. На Сунтарском гранильном заводе оборудование ведущих зарубежных фирм. Уникальные по своей точности весы швейцарской фирмы Метлер. Именно здесь начинается первая стадия производственного процесса. А далее и цех распиловки. Он оснащен станками бельгийской фирмы Бетонви и рассчитан на обслуживание всего 2 операторов. Здесь бронзовые диски с частичками алмазной пудры режут самый твердый в мире камень. Режут алмаз. А это цех обдирки. Вообще все оборудование завода, а здесь много японских станков, закуплено в разных странах и в кратчайшие, с учетом нашей оперативности, сроки доставлены
госпожой Хироко Карата, президентом японской фирмы Arda Corporation. И вот последний этап – цехогранки. Внимательно, пожалуйста, вглядитесь в этих молодых ребят. Это наши первые огранщики Республики Саха, бриллиантовых дел мастера. Вообще народ на заводе какой-то особенный. Мне так показалось. По-хорошему гордый за свое дело. Виктор Шадринов, заместитель директора по режиму и охране Сунтарского гранильного завода. Михаил Уаров, главный инженер завода. Саргалана Максимова, будущий мастер по сортировке и учету. К сожалению, мы, конечно же, не застали на заводе очень многих в тот час, но не поговорить с ребятами-огранщиками мы просто не могли. Ну, я пришел в Алмазы, потому что, да, как всегда, как говорят, это очень много детей. В одном скоро Алмаз, там так заманчиво, так удивительно там пахнет. Но нашел много денег. Да нет, я найду в свое время. И будет это, наверное. Потому что это все-таки богатство республики. Богатство республики, и мы, как сказать, мы будем развивать, и будем делать бриллианты для нашей республики. И эти бриллианты будут приносить свою долю каждому якутскому человеку. Не просто там именно якуту, именно там якутскому, русскому, я не знаю. Но это будет то, что надо. Понятно. Так, что ты скажешь? Это мисалnya bulan-bulan almas jelata jombar umur kutuk goldas abar ter umur kutuk ter gudambaran bi sakabat sirigar almas kostunan gudambaran bi sakabat sirigar ongol luat agran kalamat ono waktu yakuma bi dah hakalar dan bi jontonu bare jonora boldan ama hakalar bi dah hatik kutuai ya wana bola mas jelata bi hakaman euro dan takubutajen hari cuy wana bi noroput bai but bevitiger bevitili bitnan tutan kaman norobut hari cuy bu yani wana oton bili niri naguyat yer kasbi diki hibayam mar bi hakabutun norot wakka kaya mo man kuhamat ulurok puto yon isi dolurok na nulat ono bare bi gayan man budilan ensan onatun nane körünleri tutuhan tas takpunna biha уmanşe было diyan. Вот скажи, пожалуйста, у тебя в роду были ювелиры или мастера? Почему у тебя такие сразу успехи? Ты только начал, уже успехи. Нет, вообще нету. Вообще таких родных нету, которые занимаются ювелирным делом. Я вот, кажется, первый, кто занимается этим делом. Я вообще-то поступил вот на алмазную работу из-за интереса. Ну, начали набирать в компанию Туйма Даймон на учебу. Я туда поступил и уже отучился и приехал сюда работать. Ну, пока так, ничего, нормально. Ну, можно работать. Что ты скажешь? Ну, пришли работать. Это молодой человек, который наотрез отказался лгать мне. Ну, конечно, мы высокими идеями не руководствовались, когда пришли сюда работать. Но все равно одно из другого выходит, как говорится. Мы, если успешно будет, это интересное дело, конечно, мы будем работать. Это дело нас увлекает, конечно, интересно и даже интригует. Но если мы будем хорошо работать, то будет
хорошо только нашему якутскому народу. Одно из другого выходит. Так что мы, когда приходили, явно какая-то идея не была, чтобы возродить такой-то род, якутский народ. Ну, просто это само собой, разумеется. Почему мы так боимся высоких слов, высоких понятий, ребята? Что произошло-то с нами? Ну, не знаю, как сказать вам. Это сложный вопрос. Просто... Правда, не любим их произносить, я знаю. Просто мы руководствовались высокими идеями уже 70 лет, можно сказать. И к какому итогу пришли, это уже... Искипали немножко их, да, поэтому... Ну, если мы руководствовались только общими идеями, а сейчас про личность мы забыли, можно сказать. Если личность будет жить хорошо, тогда и народ будет хорошо жить. Это общее дело. Так, ребята, ну стали вы жить хорошо, стали вы много зарабатывать, обеспечивать свои семьи, помогать старикам. Получается у вас это? Пока еще нет, ну, только начали, блин. Пока еще не работаем, вот, только начали, вот, сегодня вот в Сунтарах приехали, работаем, вот сегодняшнего дня уже работаем, и завтра будем работать. Мы после этого уже знаем, как заплатят там, что-то. А вот почему ты-то пришел в алмазную промышленность? Ну, как, ну я тоже работал, учился в Барнауле, да, с той Малдаман, и сейчас ради это, ну, ради, как говорят, ну, ради интереса, вот так. Ну, вот в Якутске... Подожди, сейчас вернусь к тебе. Вопрос интересный. А кому не хочется работать в совместном предприятии, зарабатывать валюту, например? Мне хочется. Вот, вам хочется. Приходите к нам. Первое время, конечно, будет трудным, но Телестудию создавайте, придем. это будет перспективом. Чуть-чуть я посмотрел вперед. Если я буду работать здесь, то буду зарабатывать валюту, естественно. И буду хорошо обеспечить свою семью. Вот и все. А что я сейчас работаю почти бесплатно. Ну, это уже проблема наша. Как мы будем делать, так и будем работать. Ну вот, главный инженер, что вы скажете о ваших хлопцах? Хорошие ребята? Набрали Очень ребят? отличные ребята. А что их так отличает от остальных сельских парней? Очень большая добросовестность. Они очень хорошо относятся к своему делу, имеют очень большое желание работать. И вот что отметил вот Ямада-сенсей, учителя, они очень восприимчивы. Они как губка впитывают то новое, вот, что им преподает господин Ничего Ямада. удивительного нет, зная сунтарскую землю, вообще вот эту нюрбинскую, такую плодовитую, даровитую на таланты. Да, наверное. В основном, да? Да, нюрбинские и сунтарские ребята вот здесь сидят. Я вот смотрю, у них вроде бы руки обыкновенные, ничем не отличаются, и занимаются бриллиантами, теперь огранкой бриллиантов. Маленькая Да. поцарапана. Скоро поедут учиться в Японию. Итак, праздник. Презентация Сунтарского гранильного завода. И главный гость праздника – госпожа Хироко Карата, облетевшая через Москву почти полземного шара, чтобы попасть на эту встречу. Сунтарцы. Не случайно бриллиантовое производство рождается именно здесь. Сунтарская земля всегда была богата талантами аланхасутов, тейксутов, сказителей, всегда была богата народными умельцами, всегда умела бережно хранить и поддерживать народные традиции. Именно потому здесь есть мастера, способные создать бриллиант, горящий как звезда.
Звезда Сунтара. Имя первого бриллианта. Он выполнен мастером из Японии Ямада Сусуму, огранчиком мирового класса. Ямада Сенсей, учитель. Так зовут его в Сунтарах. Вячеслав Анатольевич Штуров, правительство отдел верите тут лукта. Анам bu hakayriga rambastı çocukluğumu almaya. Öksürler gibi hakalar güçlük bilinmemetin. Ega kütükten Vячеслав Анатольевич Штуров da tutara butika kadar. Tutara bak kömürlü gidin kadar.特にこのダイヤっていうのは世界で一番硬い物質なんですね。 Алмаз это, значит, самое твердое в мире. だから昼に2つに割ることもこう削っていくこともとにかく一番難しいもの И, なんですね。 значит, очень сложно это разделить алмаз и, значит, огранить его. それでここの土地は非常に寒い。 А с другой стороны, вот эта местность очень холодная по климату. でもヤクルトの人も我々日本人もすごいこのビジネスにかける情熱っていうのは持ってるんですね。 И, значит, мы, значит, японцы и, значит, местные жители Якуты, значит, имеем такой, будем говорить, пылкий энтузиазм к такому искусству. それがその世界地球上で一番硬いダイヤを切ったり磨いたりできる原動力だと思います。 Значит, и, значит, я думаю, что это, значит, природная сила, значит, резать и гранить такие алмазы, это у обоих наших народов. だからいつもダイヤを切ったり磨いたりするときにはやはり左派の人々のためにというようなことはやっぱり頭に入れて仕事はします。 И когда я гранил алмаз, я, значит, постоянно думал, что это для местных жителей якутов, и поэтому мне вот так вот... Это помогало. Госпожа Хироко Карата, очень влиятельный человек в экономике Японии, близка к политическим кругам. Эту хрупкую женщину вовсе не пугают якутские морозы. Как она сама говорит, она пришла сюда не попробовать, не на короткое время, а надолго. Она убеждена, что несметные богатства якутской земли должны облегчить жизнь людей, живущих на ней.
Убеждена, что наряду с производством бриллиантов необходимо наладить инфраструктуру. Она мечтает об открытии прямого рейса Якутск-Токио. Свои отношения с компанией Туймада Даймонд она строит на доверии и чисто человеческом взаимопонимании. Она стремится к духовной близости, и, кажется, в Якутии она, человек гуманный и щедрый, нашла применение своим душевным порывам. 人が好きだったというだけで。 Я могу сказать, что я не женщина риска, не люблю чудить. Вот. Я единственное могу сказать, что я эту работу сейчас, за эту работу взялась из-за того, что я люблю якутский народ. Почему? 純粋でね、非常に熱いものが持っていて、我々の民族とすごく似てるでしょ、日本民族と。 Значит, я люблю якутян, якутов, вернее, из-за того, что, во-первых, они очень чисты душой, это раз. А во-вторых, так сказать, у них, ну, скажем так, горячие сердца, это те черты, которые сходны между у японцев и у якутов. Все-таки, как ей представляется перспектива наших отношений? Все идет очень трудно, тяжело, но что в будущем? 非常に時間はかかると思いますけれど、いけるんじゃないですか、成功するんじゃないですか。まずはインフラからやらないと無理でしょうね。インフラからじっくりやっていかないとね、工場のためにはね。そうですよね。だから時間はかかると思います。困難かもしれませんけど。 Я считаю, 強くやりましょう。 я считаю, что мы добьемся все-таки успехов, хоть и трудно идет, но тем не менее это вопрос времени. Если мы будем терпеливо работать, то обязательно мы добьемся успехов. これからまだニューバとかベルイスキ10工場15ですか、工場がオープンすると。 Нет, это не единственный завод, потому что следующий завод, который мы запускаем, будет в Верхневилюйске, и будет еще один завод в Нюрбе. В наших планах построить 10, даже 10-15 заводов гранильных в Якутии. Карата-сан очень высоко отзывается о Георгии Яковлеве, считая его очень порядочным партнером с чистыми и честными хочу, чтобы вы помыслами. немножко порассуждали о судьбе вот этих мальчиков, огранщиков. Они мне так понравились, такие светлые мальчики. Ну, эти